Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня мы с вами поговорим о том, почему не исполняются ваши самые сокровенные желания. Как правильно загадывать свои желания, чтобы у вас все получилось. Обязательно досмотрите это видео до конца, и вы узнаете несколько полезных и важных секретов для себя. А прямо сейчас подпишитесь на канал Эзотерика для тебя, ставьте лайк этому видео, обязательно в комментариях под этим видео активируйте следующую волшебную фразу: «Я всегда полна энергии и сил. Я всегда притягиваю желаемый доход. Истина, да будет так». И обязательно поделитесь этим видео с теми, кому вы знаете, что именно это видео и эта информация будет полезна и важна. Наверное, всем, кто хоть раз пытался загадать желание, очень знакомо чувство нетерпения, отчаяния и сожаления. Но почему? Почему мое желание никак не сбудется, не исполнится? Однако очень часто на пути к реализации наших желаний возникает уйма препятствий, что приводит к тому, что наши желания отдаляются от нас. И причины на то могут быть самые разные. На самом деле загаданное вами желание не ваше. Где-то в глубине души вы сами не хотите, чтобы оно исполнилось. Да-да-да, именно так. Скорее всего, это желание как бы было навязано вам какими-то жизненными обстоятельствами, а возможно, вы что-то подсмотрели у других людей. Поэтому, загадывая, казалось бы, для вас, как вы считаете, сокровенное желание, нужно как бы прислушаться к своему внутреннему голосу, представить себе, что желание уже исполнилось. Если у вас в этот момент появилось хоть малейшее чувство беспокойства, дискомфорта, значит, нужно либо подождать с исполнением такого желания, а возможно и совсем от него отказаться. Ведь вы точно знаете, это ваше желание или это желание, навязанное кем-то внешне. Также очень часто бывает так, что вы не готовы получить желаемое, а это говорит о том, что ваша энергия не соответствует энергетическому посылу того, чего вы желаете. Когда вы загадываете желание, оно, возможно, может внести в вашу жизнь кардинальные изменения, к которым вы совсем не готовы. Поэтому нужно научиться радоваться тому, что вы уже имеете. И здесь можно привести один жизненный пример. Вы хотите привлечь в свою жизнь денежное благополучие, но обстоятельства вынуждают вас постоянно жалеться на возникающие проблемы с деньгами в вашей жизни, на высокие цены, например, на одежду, продукты питания, на рост коммунальных платежей и так далее. Причин для этого можем найти множество. Поэтому, сколько бы вы ни загадывали ваше желание на привлечение денег в вашу жизнь, оно никак не будет соответствовать той энергии, какая вас окружает. Поэтому и желание, к сожалению, не будет исполняться. Но стоит вам изменить свое отношение к деньгам, то есть изменить ваше энергетическое окружение, как деньги сами начнут к вам притягиваться. Почему? Потому что энергия совпадает с энергией денег для вас. Вы не можете точно определиться, чего вы желали бы. Ваше желание не носит точного определения, а еще хуже, вы часто передумываете, прокручивая в своей голове много разных вариантов. Поэтому такая неопределенность и не дает сбыться вашему, казалось бы, простому желанию. Даже после того, как вы представите себе, что вы действительно бы хотели, вы сами не верите, что ваше желание может исполниться. Вы начинаете анализировать, вы начинаете искать какие-то причины, по которым ваше желание не исполнится. Сами спрашиваете себя, а правильно ли это вы сделали, или правильно ли вы об этом мечтаете. И вот все эти негативные мысли, к сожалению, не дают исполниться желанию. Вы лишаете ваше желание вашего внимания.
Вы вроде бы и принимаете какие-то меры по его осуществлению, но в то же время ищете сами подтверждение правильности ваших действий. Просите помощи у других, тем самым уменьшая ваши собственные возможности. Вы просто не умеете сделать ваше желание источником радости. Когда вы загадывали свое желание, вы в этот момент ощутили прилив радости, наполнив его положительной энергией. Но ваши сомнения и неуверенность в ваших действиях разрушили эту энергетику, что очень даже тормозит исполнение вашего желаемого. Поэтому, загадывая желание, вы должны понимать, что только радость может принести желаемый результат. Неисполнение желаний – это может быть для вашего иногда собственного блага. Вы поставили перед собой определенную цель, ждете исполнения, но ваш энергетический посыл сам определит, что для вас нужнее. Например, вы опоздали на маршрутку, сели на другую. Но со временем вы узнали, что первая маршрутка попала в аварию. Поэтому неисполнение желания было вам во благо. Или вы задумали желание поехать в отпуск, но на тот момент у вас не хватило денег, а кто-то из ваших знакомых поехал отдыхать в это место. Вы не должны сами испытывать зависть и раздражение по этому поводу, так как, проявляя зависть, раздражение – это равносильно отказу от вашего желания. Нужно проявить радость и искренность в том, что ваши знакомые поехали. Это как бы испытание для вас на энергетическом уровне. Если вы его пройдете с достоинством, то и у вас все получится. Просто немного отложилось исполнение желания. Скоро и у вас все будет хорошо. Когда вы погрузились в созерцание внешнего мира, вы совсем забыли о себе. Вы отвлеклись на того, кто уже чего-то добился в своей жизни, а зависть и осуждение не дают вам спокойно жить. А вам нужно задуматься о том, немного ли вы думаете о других, не пора ли вам уделить внимание именно себе. Очень часто оказывается то, что многие люди живут чужой жизнью, а ваше драгоценное время вы сами крадете у себя. А не лучше ли вам его потратить на осуществление своего желания? Поэтому для того, чтобы ваши желания сбывались, необходимо их формулировать кратко и ясно. В них не должно быть невыполнимых противоречий, а также научитесь конкретно выражать ваши желания. А также нужно верить в них, подпитывать их положительной энергией и любить свои желания. Если же ваше желание не исполнилось по каким-либо причинам, вы должны понять, что вам нужно немного подождать, и оно исполнится чуть позже. А если нет, значит оно вам, скорее всего, вообще не нужно. Ваша главная задача – не поддаваться эмоциям, ибо ваше энергетическое состояние может не соответствовать энергии желания. Только пребывая в гармонии, вы можете все получить в наилучшее для вас время. Делайте все правильно, и у вас обязательно все получится. Подумайте над этим видео и над теми словами, которые мы сказали в этом видео. Это очень важная и нужная информация для каждого человека. А мы всем желаем, чтобы ваши желания, самые интересные, самые заманчивые, всегда исполнялись. И, пожалуйста, не расстраивайтесь, если ваше желание не исполнилось. Иногда просто высшие силы дают нам какой-то знак, благодаря которому мы должны понять, что это на данный момент все самое лучшее, а пройдет время, будет еще лучше. Просто нужно немножко терпения. А мы вам всем желаем исполнения всех самых сокровенных желаний. Желаем вам мира, любви, гармонии. Пусть все в вашей жизни будет прекрасно и чудесно.